As always, we are grateful for your attendance. And ladies and gentlemen, let's not kid ourselves. Putin will not stop at Ukraine. But as President Biden has said, Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine and provide the weapons that it needs to defend itself. Ukraine's survival is on the line, and all of our security is on the line. So we will continue to stand together to resist Putin's campaign of conquest, and we will continue to keep the faith with the people of Ukraine. Now, Ukraine's troops face harsh conditions and hard fighting, and Ukraine's civilians endure a constant barrage of Russian missiles and Iranian drones. But Ukraine won't back down, and neither will the United States. So our message today is clear. The United States will not let Ukraine fail. This coalition will not let Ukraine fail, and the free world will not let Ukraine fail. Russia has paid a staggering cost for Putin's imperial dreams. At least 315,000 Russian troops have been killed or wounded since Putin's all-out invasion in February of 2022. Russia has squandered up to $211 billion to equip, deploy, maintain, and sustain its imperial aggression against Ukraine. Агент Рейтер, да. Может быть, глупый вопрос, но тем не менее Макрон против европейских войск на Украине. Все-таки, и это вопрос, который беспокоит народа. Я думаю, что все возможно в современном мире, но я уже говорил, и это понятно для всех, что это будет в одном шаге от полномасштабной Третьей мировой войны. Думаю, что в этом вряд ли кто-нибудь заинтересован. Какие-то поправки. Военнослужащая стран НАТО там присутствует, мы же знаем. Мы слышим и французскую речь, там, и английскую речь. Ничего хорошего в этом нет, прежде всего для них, потому что они погибают. И в большом количестве. Вот. Но в конечном итоге это же не наш выбор. Если кто-то хочет немножко прикрыть внутриполитические проблемы своей агрессивной внешней риторикой, ну что это известный во всем мире и часто применяемый прием. Вооруженные очень бы хотелось, чтобы вот Франция играла не вот такую роль, которая ведет к усугублению конфликта, к его обострению, не провоцировала бы эту ситуацию, а наоборот, вот как здесь вот было сказано, я этого не слышал, но тем не менее речь идет и о возможных способах мирного урегулирования. В этом смысле, мне кажется, Франция могла бы сыграть свою роль, не все еще потеряно.